выходит участник номер 10, Ирина Прекрасная. Под ваши аплодисменты. Встречайте. Еще 5 участников и дискотека. Ну и групповой снимок, естественно. Тексты вижу второй или третий раз в жизни, поэтому, да, буду их узнавать вместе с вами. Со мной не в первый раз такое, когда, не зная языка, все понимают с полуслова, о чем в струе течет строка. Язык поэзии понятен, без перевода на язык, и отклик сердца многократен, границы грушатся за миг. Как все-таки могучее слово, ему покорно вся земля. Оно стабильности основа, оно основа бытия. Удобно притворяться иностранцем, чтоб лишних слов не говорить, и поцелуй воздушных нежно в пальцах красоткам красочным дарить. И можно говорить, что хочешь, с романтикой в голосе им вслед. Лишь общий смысл понятен будет точно, как иностранцам строгий мой сонет. И как легко в ответ непонимание в один момент смешно изобразить, свести к нулю все его старания, с лукавством молча в сердце поразить. Что ж, иноземца молчаливый вздох цветком непринятым отчаянно засох. Большинство здесь сонеты. Сегодня мне опять не спится, мне не хватает воздуха тебя, и снов пустая колесница вновь пронеслась опять мимо меня. Кошмарный разлук нацепит кандалы, душой приковывая страху, и жить тогда, как горькая полынь, и как таблетка от печали плаха. И каждый день так близок эшафот, я каждый день иду по пограничью. И чувством ви мой жалкий флот пред океаном жизни просто спичка. Изменит ли капризная едой на жребий счастья, заживляя боль? Люблю бутафорские битвы на шпагах словесных скурары. Попробует яростной бритвы любой, кто желает отравы. И спорить со мной бесполезно, щемясь по углам от атаки. Зачем вы полезли, любезный, в риторик словесные драки? К тому же еще облученье получит словесный противник, позоры принявший свеченье, ожог поражение сильный. Язык мой исток униженье, оружие масс поражение. А вы готовы все мои капризы по прихоти малейшей исполнять. Атак моих словесные сюрпризы весь день терпеть и трепетно вздыхать. Рапира фраз без самолюбования перефехтует кровопуском в сердце. Вы жертвой добровольной на закланье просили зря, и вам не отвертеться. Курора слов на лезвии клинка я лишь хотела мимо вас пройти. Вы заградили путь, как тушу быка, но так не кстати встали на пути. Со мной не надо строить чувств корриду. Претерпите щемящую обиду. Мне в двери шорохом стучится шуршащий ветер на лету, что носит по асфальту листья с дерев, срывая красоту. И серенады ветра ночью спать до утра мешают мне. Застрявши под балконом прочно, руладами в задумчивом окне, под песни ветра пляшет шторка за занавеской, впавшей в дрожь. И танцы нервного чечетка скребет по стеклам склона юж. И заунывный серый дождик пускает мелкую слезу. Сеньора не выходит ночью, зря ждете утро березу. Капризна ваша сеньорита, зря столько музыки в огне. Утихомирьтесь вы, бандиты. Поспать немного дайте мне.
Нет, не буду. Нет, давай. Чуть позже. Попросили. В память ручкой на листочке просят строчку посвятить, чтобы этот милый почерк вечно на груди хранить. Талант не имеет отечества, сказали мои друзья. Искусство нетленно в вечности, граничить его нельзя. Искусство всегда вне партий, вне стран, вне войны, времен. Искусство — добра создатель и всем дорогих имен. Искусство родней и ближе порой, чем родство по крови. Все то, чем живешь и дышишь, искусство дано любовью. Крайне. Крайне? Да пожалуйста. Зарифмовала анекдот. Его можно назвать эпиграфом к моему творчеству и моей жизни. Я у мужчин не пользуюсь успехом. Подружке раз призналась я. Она ответила немедленно со смехом: да есть успех, и зависть не тая. Пришлось сказать немного с оправданием: успех-то есть, тут не ходи с гаданием. С ума все сходят, просто нет житья. Но тем успехом все же не воспользовалась я. Спасибо. Ирина Прекрасная не воспользовалась успехом, но воспользовалась тем, что была сегодня на свободном микрофоне марафоне.